двери открывает. Этот мужчина преодолеет все препятствия на пути к вам. Что вас удивит? Предложение от этого мужчины получите. Предложение то, которого вы очень долго ждали. Что вас обрадует? Ситуация с этим мужчиной наконец-то прояснится. Будет прояснение ситуации. Этот мужчина вам по судьбе судьбоносный мужчина. Чем сердце успокоится? Начало нового. Новые отношения, новые перспективы. Скорее всего, отношения ваши с хорошей перспективой на будущее. И чем же все закончится? Мужчина идет к вам для долгосрочных отношений, для стабильности. Мужчина идет, который принесет в вашу жизнь стабильность.